Нахиба, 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 нахиба. Меня зовут. Женя Меркуш, мне 28 лет Я основатель проекта Принтостан Ко мне пришла идея основать проект Принтостан в 2015 году, по-моему so Мастерская шелкографии, в которой я работаю Она является как бы, одним из подразделений большой институции Которая называется Фонд Изоляция Техника шелкотрафаретной печати Это проталкивание краски сквозь сито С заранее подготовленной трафаретной формой Процесс выведения трафаретной формы очень-очень интересный и прикольный. Изображение насвечивается на вот такую вот рамку, подобным образом, как делаются фотографии. Процесс называется фотоэкспонирование. Ну и пошло-поехало. Сейчас я, собственно, занимаюсь по большей части э, печатью, чем производством оборудования но всегда открыт каким-то проектом, чтобы произвести оборудование, либо проконсультировать людей, которые хотят заняться шелкографией и как им обосновать собственную студию. Пару лет назад мы занимались активно проведением фестиваля DIY культуры, который назывался Действо. DIY это аббревиатура из английского языка, обозначающая сделай своими руками. Do it yourself. DIY, это может быть, не знаю, там, собственноручно построенное здание, либо же это может быть какое-то оборудование, собственноручно сделанное для там, фотоаппарата. Ну, то есть, в целом, это культура, которая пропагандирует производство собственноручно, как альтернатива современному индустриальному производству. Мне очень интересно было бы Каким-то образом заниматься социальным образованием. Не знаю, там, социальная реинтеграция и перевоспитание, там, например, каких-то заключенных из тюрьмы. Людей, которые приходят, и они немножечко выпали из общества. Возможно, интересно было бы их вовлечь в процесс шелкографии. Во время моего декабрьского путешествия в Берлин... Я познакомился с парнем, который там в Берлине, в районе, где очень много всего интересного происходит. Там большие клубы, дискотеки, множество вот таких вот DIY-мастерских. Я зашел в одну из них, которая называется Serigrafir. По-немецки это Шилкотрафоретник. Я зашел в эту мастерскую, в ней познакомился с ее основателем Томом. Он со мной поделился тем, что занимается печатью на керамической плитке. Он печатает различные шутки, там всякие такие дела. Мы обменялись с ним контактами в интернете и как-то постоянно поддерживали общение с декабря. И он изъявил желание приехать в Киев на такое мероприятие, которое называется Print Fest, мероприятие, которое, собственно, способствует популяризации принта художественного в частности в Украине. Если вы удачливы, чтобы быть в таком месте, как Киев и Украина, то я думаю, что вам нужно окружить себя другими художниками и другими связями, чтобы вдохновлять друг друга, чтобы сделать отличное мероприятия, как этот Постер Фестиваль, чтобы показать свою работу как можно больше, и все будет хорошо.